Бывало такое, когда вы просто сидите и думаете, что бы снять для своего видео. И тут я вспоминаю про это. Ты слышишь свист? Конечно, его уже много кто разбирал, но я же не разбирал. Значит, сегодня вы знаете, что нужно сделать. Не забывайте подписаться. Простите, что я пропадал, но я и не пропадал, но я и пропадал. Сами разберетесь, пропал ли я или нет. Ну, а мы приступаем. Нет, подождите-ка. Если это видео хотя бы не наберет 50 лайков, я буду зол. Потому что, я ж старался. А вы такие, нет, видео дерьмо. Никаких тебе лайков. Нет. Будет сильно обидно. Потому что как-то некрасиво так, ребятки, поступать, что вы не ставите лайки, не подписываетесь. Ладно, не буду задерживать вас и себя, чтобы вы мне поставили лайк. Все, ладно, начинаю. Что мы видим в первом же видео? Как какой-то нубик играется в какую-то стрелялку и пытается убить девочку. Но у него скин подходит под его прицеливание и стреляние, раз он не может убить девочку даже вблизи. Потом у него происходит очень гигантский провак. И его убивают, пока у него происходит этот лак. Потом он падает, а в этот момент начинает все темнеть. И звуки начинают заглушаться очень сильно. Он начинает бегать по карте, и пропадают все игроки на карте. И он видит какое-то существо, но потом оно пропадает. Он просто бегает, осматривает карту. Осматривает. Потом происходит это. Все чернеет еще сильнее. Но мы слышим игроков, как будто бы куда-то телепортируют. Но не действительно. Мы слышим выстрелы. Потом у нас происходит гигантский провал, точнее его. И происходит все-таки это. На следующем видео показано, как какой-то нубик проходит обе карту. Если что, прошлое видео было в 2019 по 2023. А это видео уже происходит в 2009, возможно. Я не знаю, но вроде бы 2009. Тут показано, как какой-то нубасик пытается пройти обе карты, но он постоянно умирает. Умирает. Но он не сдается духом, наш главный герой. Еще же он проходит эту карту. Он очень рад, но потом происходит, что очень непонятно. И я это лучше забрюлю, потому что это, может быть, YouTube не пропустит. Потом темнеет экран, и он появляется на пустой карте, где нету ничего, кроме этого существа. А потом происходит непонятно что и какая-то вакханалия. Следующее видео это просто первоапрельская шутка. Но очень хорошая первоапрельская шутка, которая тоже как бы набрала просмотры.
А где? Кто еще хочет набрать просмотры? Естественно, я. Так что, естественно, я разберу даже это. В этой первоапрельской шутке очень все странно происходит. Я даже не знаю, как это вам объяснить. Какой-то игрок Роблокса говорит, что именно этот человек является той самой сущностью и показывает кадры, которые мы видели в других видео. Например, Бекон или те три друга. Он что-то рассказывает, но потом происходит какой-то лаг у автора, кто уже это и делал. Потом этот игрок, точнее его скин, поворачивается нам в душу и смотрит на протяжении вроде бы 5 секунд, я не помню. Потом просто происходит какая-то ханалия с ним. Он просто начинает трансформироваться в сущность и начинает очень странно себя вести. Короче, там происходит какая-то жесть. Все, он возвращается на свои места. И больше нет лагов. И на этом заканчивается это видео. Вот это и первая апрельская шутка от разработчика этой крипипасты. Но все равно выглядит жутко. Потому что мы понимаем, что это игрок замешан под этой сущностью. Наверное. Но никто из тех, кто делал, не слышал, что эта сущность вроде бы говорит. Или это я просто уже сошел с ума и не говорит, что я слышу. Например, как дует этот ветер. Или это свист такой. Очень странный. Следующий ролик. В общем, ролики показывают, как какой-то стример делал обычный стрим. И он говорит, что его твинки аккаунты банили ни за что. Но причина то, что он булил людей. Хотя он говорит, что это неправда. Потом у него происходит происходит какой-то лаг. Потом стрим возвращается в обратность. И он видит, где он заспавнился вроде бы, NPC. Он подходит к нему и говорит, что он уродлив. И NPC говорит, вроде бы, уши. Ну, или вроде бы чего-то того. В комментариях можете меня подправить. Но потом он не прислушивается к словам NPC и просто его скидывает. И это была самая главная ошибка этого. Вы увидели, как произошла какая-то вакханалия. Зачем же он это сделал? Давай я просто не буду говорить и покажу вам весь видеоряд, который там произошел. Hello? What is this? What's that? What? Yo. You guys seeing this? What is happening? Yo. Yo, hello? Yo, I don't know if this is like some troll or something, but like this is my... Ow. What is... Oh, okay, I'm not tripping, right? Am I still streaming? You guys are seeing this, right? I have never... Oh, Jesus! Okay, alright, that happened. What is this? What? Unused... This one. Pilot. Vanity. What? What is this? What is happening? This... Oh god, the lag. What about you? This one. Audio has been muted. Okay. Then, what about... Oh.
What? What? What the hell is that supposed to mean? God, this lag. Flowers? Why can I not move? I can't move. I can't move. What is happening? I can't move. I can't move. Итог. Итог у нас получается, что эта сущность появляется у игроков, но начинает темнеть и вы слышите свист. И этот свист очень странный. И по какой-то причине этот свист очень опасен. Ну, я вот на экране вам показываю этот текст. Я его взял с канала какого-то, который тоже делал на этом разбор. Простите, что я взял. Я не умею английский переводить очень круто. А тут прям рассказано хорошо. И половина всего я вообще у него взял. Прости, пожалуйста. Вначале я уже сделал дисклеймер, где я рассказал, что я немного взял у тебя. Прости. Я просто хочу тоже набрать просмотры. Давно у меня видео, потому что не выходило. Ой, я уже заговорился. Тот самый же итог. Итог. Эта сущность может кикать с аккаунтов людей. И они не смогут зайти. Если эта сущность будет долго находиться на аккаунте, он не сможет вернуться, этот пользователь, на аккаунт. Он просто захватит этот аккаунт. И он будет под властью. И даже если он попытается создать новый аккаунт, она будет, наверное, его преследовать до конца, пока он просто не забросит Roblox. Эта сущность вроде бы опасная. Ее свист тоже очень опасный. Из-за того, что этот свист опасный, некоторые игроки себя плохо чувствовали после этого. Но Roblox знает об этой проблеме, и он пытается ее устранить. И да, это аналоговый хоррор, так что можно не думать, что это правда. Так что играйте спокойно в игры. Это весь итог и все видео. Надеюсь, что это видео наберет просмотры, потому что я его снимал больше где-то... я потратил на это видео 2 часа. А может быть и больше. Так что не забудьте поставить лайк, подписаться и все в этом роде. И если вы наберете активность на моем канале, я продолжу выпускать такие прикольные видео. А сейчас всем пока.